Всем привет! Меня зовут Евгений Овчинников и добро пожаловать на канал ABC Tech. В данном видео мы рассмотрим, как избавиться от проблемы недостаточной тяги в бытовых котлах, печах и каминах общей мощностью до 45 киловатт. А также, что делать в случае, если вы не можете разобрать дымоход, но недостаточная тяга, если кирпичная кладка, или же есть какие-то ограничения по габаритам для монтажа дымососа, как по вертикали, так и в ширину. Поехали! Для решения данной проблемы используются дымососы. В данном видео мы рассмотрим самые популярные и производимые компанией ABC Tech варианты, такие как канальный D1, накладной инжекционный D2, накладной инжекционный для кирпичной кладки D3. В данном видео мы не будем рассматривать такие типы дымососов, как крышный, потому как он тяжело обслуживаемый, расположен наверху трубы дымохода, и при обледенении либо замене и ревизии его крайне неприятно и сложно обслуживать, поэтому он и пользуется меньшим спросом, и эффективность его наравне с данными ниже, либо абсолютно такая же. Также хотелось бы подчеркнуть разницу между нагнетателями-вентиляторами и дымососами. Дымососы создают динамику в трубе дымохода, а нагнетатель-вентилятор он создает поддув воздуха в топку. Соответственно, назначения у них разные, и не стоит полагать, что ставя нагнетатель-вентилятор вы создаете тем самым тягу в дымоходе. Это не так, потому как при использовании нагнетателя-вентилятора при его работе нежелательно и даже иногда запрещено при длительном пребывании в помещении открывать и дозакидывать топливо, так как при открытии дымные газы выходят оттуда. Также идет поддымливание в уплотнителях дверцы, а также при плохой тяге идет поддымливание самого нагнетательного вентилятора. Поэтому для решения данной проблемы используются исключительно дымососы и никак не нагнетательные вентиляторы. Рассмотрим первый канальный дымосос D1. Он устанавливается по дыму. Более подробно по установке вы найдете в статье на нашем сайте. И диаметр сечения патрубков подбирается исходя из вашего дымохода. На данный момент ABC Tech производит 4 серийных диаметра для 120 трубы, 150, 160 и 180 труб. Прошу заметить, что существуют также диаметры нестандартные, отличающиеся, допустим, не 160, а 157 диаметра. И в данном случае вам необходимо будет использовать различные переходники. Если вы используете другой диаметр трубы, отлично, допустим, это с 150 на 180, либо это может быть гильза, если небольшой разрыв в расстоянии, допустим, с 157 до 160, либо же можете модифицировать корпус, потому как гарантия распространяется на вентилятор, и модификации корпуса, такие как обрезка, доварка чего-либо, не нарушает гарантию. И вы можете это самостоятельно делать. То есть каждый монтаж дымососа, он может быть индивидуальный, потому что бывают различные типы дымоходов. И бывает также, как случается, производители могут немного разные диаметры труб, нестандартное делать. Такое тоже случается. Поэтому при заказе прошу всегда учитывать то, что диаметр внутренний, внешний вашей трубы, и нужно сопоставить с диаметрами дымососа, а также в общем габариты самих дымососов при планировании установки каждого из данных типов. Данный тип дымососа подходит больше для металлических из черной стали, либо нержавеющих дымоходов, так как вам нужно вырезать кусок. То есть дымосос устанавливается вырезом
в дымоходе, и получается в нижнюю часть котел дымосос сверху идет, а верхняя часть трубы она насаживается поверх. Что касается монтажа накладного дымососа, то для него вам потребуется вырезать участок трубы, как на предыдущем видео вы сможете заметить. Давайте включим, проверим, как это выглядит. То есть вот мы его включили напрямую в сеть. Тут есть конденсатор. Можно его также подключать к контроллеру, чтобы регулировать обороты двигателя, либо подключать автоматику, если это будет, там, скажем, пилетный котел. Вот, то есть вот создается тяга, да, и на выходе тоже размером стандартным 90 на 330 миллиметров. Соответственно, для любого котла до 45 киловатт с диаметром труб до 200 мм он становится универсально для всех типа размеров дымоходов. И потом далее крепятся хомутами, которые вы поверх одеваете. То есть, исходя из диаметра, вы будете использовать различный диаметр, а остальное обрезаете болгаркой и закрепляете болтом. Что касается накладного инжекционного D3, то данный тип дымососа был разработан специально для кирпичной кладки, для каминов. То есть расстояние до исходящего патрубка специально заложено таким образом, чтобы он умещался в кирпичную кладку. Тут идет забор воздуха, и исходящий патрубок создает циклон. Принципиальное отличие в двух данных типов дымоходов является отсутствие необходимости в дополнительных манипуляциях, как врезки в трубу, поднятие его. То есть, допустим, для этот тип дымохода нежелателен для, допустим, асбестовых труб, которые необходимо приподнимать. То есть это затруднительно, и данный тип дымохода более подходит для этого, плюс его значительно проще монтировать, быстрее и менее трудозатратно и трудоемко. Все представленные здесь модели D1, D2 и D3 эжекторного типа и могут устанавливаться как на вертикальной, так на наклонной, так и на горизонтальном дымоходе. Все котлы выдерживают температуру 350 градусов, а также крыльчатка 400 градусов по Цельсию, поэтому их можно располагать впритык к котлу, печи либо камину, так как температура в котельных и топочных до 45 киловатт обычно не превышает 200-220 градусов Цельсия. Также при монтаже вам необходимо оставить минимум 1 метр прямого участка дымохода. То есть от дымохода после него должен быть участок прямой трубы либо дымохода без изгибов, поворотов и наклонов, тройников и того прочего для его эффективной работы и динамики. При монтаже дымососов необходимо использовать герметик термостойкий до черного цвета до 600 градусов. Также можно использовать асбестовую нить, ткань для герметизации соединений. Выбор между накладными инжекционными дымососами D2 и D3 будет лежать между тем, какой у вас тип дымохода. Цилиндрический, тогда вам подходит D2. Если же у вас плоская стена, кирпичная кладка, либо это камин, тогда вам потребуется с пластиной D3. Поговорим немного об обслуживании дымососов. Любая техника склонна к износу, либо поломке, и дымососы не исключение. Поэтому, исходя из особенностей монтажа, самым трудоемкий по съему является канальный D1. Соответственно,
При ревизии можно поступать следующим образом. D2 и D3, то есть накладные дымососы, их легко снимать и очень легко проверять состояние двигателя. Что касается канального, если трудоемок процесс по демонтажу, либо же это затруднительно, если это, допустим, асбестовая труба, тогда можно поступить следующим образом. Все дымососы имеют трехфазный ротор и имеют две стороны вращения. То есть при работе зимой, допустим, либо же весной, можно переподключить контакты для обратного вращения вентилятора для самоочищения крыльчатки. Также можно снять крышку для того, чтобы провести ревизию. Вот так вот выглядит несобранный дымосос. Вентилятор просто вставлен. И получается, вы достаете его, у меня вот не детская рука, можно спокойно пролезть, почистить его, проверить состояние крыльчатки, заменить двигатель, если такое потребуется. Соответственно, то же самое можно произвести и с накладными дымососами D2, D3. Снимается корпус двигателя, можете залезть рукой, если не хотите разбирать само соединение. Производится замена также двигателя. И, соответственно, то же самое с дымососом D3 для кирпичной кладки. Не обязательно полностью разбирать конструкцию, отвинчивать все крепления, достаточно лишь снять крышку. Также следует учитывать, что при демонтаже крышек вам в любом случае необходимо герметизировать соединение с вентилятора с корпусом. Соответственно, любые манипуляции, связанные с ревизией, должны сопровождаться последующей герметизацией, либо после замен. Поэтому любые варианты разборных дымососов являются, допустим, если это будет канальный вариант разборного дымососа, то его преимущества сомнительны в том плане, что все соединения все равно нужно герметизировать. Поэтому по скорости демонтажа, либо же обслуживания дымососы будут плюс-минус одинаковы. Подведем итоги. В первую очередь необходимо исходить из типа вашего дымохода, а также установлен ли уже котел, либо вы его только ставите. Потому как канальный проще всего и удобнее устанавливать, когда у вас новый котел, и вы только устанавливаете дымоход. Однако другие варианты тоже возможно использовать сразу. Для получения более детальной консультации, либо при возникновении каких-то вопросов и подбору и заказу оборудования, связывайтесь с нашими менеджерами компании ABC Tech. Будем рады помочь и проконсультировать по любым вопросам. Всем спасибо за просмотр, хорошего дня, подписывайтесь, ставьте лайк, если вам будет интересно. А также в следующем видео мы будем рассматривать конструктив непосредственно самих дымососов, из чего они состоят. Всем пока!